Исторический день, историческое событие. Сегодня произойдет открытие новой радиостанции, которая так и называется «Новое радио». Проведем первый эфир нового радио замечательной Согдианой. Ура! Я вам желаю светлого пути. Исторический день. Я очень рада, я очень счастлива сегодня быть с вами. На самом деле это огромная радость и огромная честь открыть радио. Он отличается тем, что у него, во-первых, кроме визуализации проекта, есть еще мини-концертный зал. Дорогие слушатели Нового радио, слушайте Новое радио. Здесь так хорошо, здесь так весело. Добро пожаловать в восхитительное, великолепное Согдиана, в Таджикистан, на Новое радио. Мы очень рады вам сегодня. Эти бурные аплодисменты в вашу честь. Ну что, сегодня на самом деле исторический день, историческое событие. Сегодня произойдет открытие новой радиостанции, которая так и называется «Новое радио». Запомните нашу частоту 95,5 FM. Поаплодируем! Также отдельно мы хотим поприветствовать потрясающего певца, продюсера всея Таджикистана, так сказать, Бехруза Зиварова. Бехруз, добро пожаловать! И, конечно, отдельные аплодисменты генеральному продюсеру Нового радио Муборизу Усмонову. И сегодня именно мы, я, старый друг, добрый гость Слав Радио, Анна Виктория Косицына и Мубориз Усмонов проведем первый эфир Нового радио с замечательной Согдианой. У нас на самом деле традиционно красная ленточка, но это же новое радио, и у нас все по-новому, поэтому зеленый цвет, цвет процветания, радости, гармонии и спокойствия. Но вряд ли здесь будет спокойствие, потому что здесь всегда будет очень шумно! Просим вас. Ой, здравствуйте, дорогие друзья! Я очень счастлива сегодня быть здесь, на таком прекрасном событии, на открытии нового радио в Таджикистане. Я вас всех поздравляю, я вам желаю успехов, процветания, много классных программ, интересных гостей и всегда прекрасного настроения. Ну что ж, я вам желаю светлого пути. Ура! Ну что, переезжай на новое 95,5 FM. Боже мой, как все по-восточному. Мы такие, мы очень гостеприимные, очень любим дорогих гостей. А мы вас очень ждали. Спасибо, да. Простите нас. Безусловно, поздравляем всех слушателей нового радио 95,5 FM. Сегодня, друзья, исторический день. Сегодня открытие волны, на которой будет все по-новому. 95,5 FM, и она останется неизменной. Поэтому настройте свои радиоприемники на частоту, на которой всегда все будет по-новому. Новое радио абсолютно для всех, кто любит качественную национальную музыку, кто помнит российские хиты
хиты, на которых мы с вами выросли и которые сопровождают нас по сей день. Ну а впрочем, вы сами сможете в этом убедиться. Коротко расскажу, что же такое новое радио. Это мультиформатный продукт. В нем использованы эксклюзивные технологии визуализации. Мы планируем осуществлять прямые трансляции, полностью синхронизированные с радиовещанием. Ну и вы сможете не только слышать, но и видеть видеоролики и стать зрителями акустических концертов, потому что новое радио — это первая радиостанция, которая имеет свой мини-концертный холл. Ну что, уникальный проект, который не имеет аналогов как по технической реализации, так и по сложности. Ну и, конечно, разнообразию различных элементов эфирного контента, различные шоу-программы, призы, жизнерадостные ведущие, которые готовились более 3 месяцев к встрече с вами. Ну и сегодня старт вещания волны, которая точно придется вам по вкусу. С большим удовольствием в прямом эфире с вами старый друг нового радио Анна Виктория Косицына. У нас в гостях сегодня очень много известных, потрясающих людей. Генеральный продюсер нового радио Муборис Усмонов. Муборис, здравствуйте. Здравствуйте, спасибо. Здравствуйте. Спасибо. Также основатель премии Тамошо Music Awards, продюсер, потрясающий исполнитель Бехрус Зеваров. Добрый день, Бехрус. Всем добрый день. Всем добрый день. Ну и, конечно, сегодня огромная честь для всех нас. Это визит гости, которая и открывает новое радио. Именно она сегодня разрезала нашу ленточку и вошла в эфирную студию нового радио. Это звезда узбекской и российской эстрады, автор многих хитов, народная артистка Чеченской Республики, заслуженная артистка Республики Ингушетия, ну а также, конечно, любимая исполнительница наших слушателей, наших в Таджикистане, восхитительная Сагдиана. Сагдиана, мы очень рады вас приветствовать. Действительно, давайте поаплодируем Сагдиане Еще сегодня. раз давайте, да, похлопаем. Ну что, когда закончилась официальная часть, сейчас можно просто поприветствовать друг друга, улыбнуться друг другу и, конечно, пожелать всем успеха. И новому радио, в первую очередь. Сагдиана, как настроение? Да, я очень рада, я очень счастлива сегодня быть с вами. На самом деле это огромная радость и огромная честь открыть радио. Такое было в жизни? Впервые? Впервые? Все впервые. Вот видите, Да, все да, по-новому. Это действительно по-новому. И я действительно сегодня в каком-то таком особом приподнятом настроении. И спасибо вам большое за такую честь. Действительно, у вас здесь очень круто, очень современно, красиво, модно. И я вам желаю процветания и большого-большого такого светлого, творческого, нового пути, чтобы у вас всегда были новые идеи, новые классные программы, чтобы у вас все всегда было по-новому. Вот, знаете, когда вот это вот обновление, как весеннее, да, сейчас же весна, и тоже начинается новая такая пора. Кстати, это открытие, я думаю, что оно будет таким же весенним, новым. И желаю вам только-только всего самого наилучшего. Спасибо огромное, я действительно очень рада быть причастной к этому прекрасному событию. Вы очень добрая. Вы говорите, и на самом деле вы очень искренне. Это очень редко. Это очень редко. Действительно, скажите, а вы впервые в Таджикистане? Нет, я была уже в Как Таджикистане. Давно. Ну, я так периодически приезжаю, но у меня были большие концерты здесь. Да, честно сказать, я вот сейчас пытаюсь вспомнить год, но я могу перепутать. Один точно совершенно был в 2010 году. Да. Да? Да. А вот другой, по-моему, чуть позже, спустя 13-й пару... год. Да? Да. Вот, Бехрус лучше меня помнит, в каком году. У меня были действительно большие концерты. Один проходил на стадионе, а другой... Вот, да. Да. Ну что, хорошо. На самом деле, все равно вы впервые в Таджикистане, потому что сегодня все будет по-новому. Да. Абсолютно по-новому. Это я уже поняла. Да, вы приехали не просто так, мы позже поговорим обязательно, с какой целью. Ну и, конечно, наверняка вопрос вам этот задают на каждом интервью, я уверена в этом. Но слушатели нового радио слышат его впервые. Давайте. У вас
такое таинственное, да, такое красивое имя Согдиана, да? Это псевдоним, мы знаем. Окей, Google, мы это знаем. Почему выбрали именно его? Может быть, есть какая-то своя история выбора? Конечно. На самом деле, для каждого человека, для артиста, поиск его сценического образа и также его имени – это очень большой путь. У кого-то, конечно, получается быстрее, у меня получилось не очень быстро, мне так кажется, но главное – результат. Вот. И для меня это было очень важным, чтобы быть в гармонии, понимаете, в гармонии с собой, со своим внутренним миром, со своим творчеством, которое я делаю. И мне хотелось, чтобы имя, оно подчеркивало и было в гармонии со мной. Получилось, и хочу сказать, да, что так как я родилась и выросла в Узбекистане, то для меня, я не могу сказать сейчас, что это мой псевдоним, это мое имя. Я вас очень хорошо понимаю. Да. И на самом деле даже очень многие знакомые, с кем мы или работаем, или просто друг друга знаем, как-то общаемся, меня не ассоциируют с другим именем, понимаете? И я помню, что одно время я очень много ездила на международные конкурсы, и там такая была прям графа, значит, имя, фамилия, сценический псевдоним. И я поняла, что вот он, час пришел, надо что-то сюда написать, надо. Мне посоветовали имя Согдиана, потому что это была страна. Да. Это была страна, которая находилась на территории вот Узбекистана, Таджикистана и Афганистана. И тогда все сошлось. Я поняла, что это оно. И я знаю, что даже сейчас в Таджикистане есть Агдийская область у вас. Да. Вот. И это замечательно, что вот такие вот, уже можно сказать, древние, да, вот такие названия, они сохраняются. Это дорого стоит, правда. Ну что, действительно, псевдоним, да какой там псевдоним? Имя вам идет, да, оно всегда будет с вами. Сцена, конечно, любит вас, вы, безусловно, любите сцену, да? Скажите, что сейчас происходит на вашем творческом пути? С чего начали 2019 год? Конечно же, с творчества. Ой, даже на самом деле не было никаких-то таких вот каникул, каких-то поездок, потому что хочется еще что-то сделать еще побольше, еще записать, еще выступить, еще съездить и поработать, вот. Отдых каждый раз откладывается. Вот только хотела спросить, а как же отдых, где он в вашем расписании жизни-то? Вот такой отдых, какой мы, наверное, привыкли видеть сейчас там в Инстаграме, но он случается не часто. Жаль. Мне очень сложно даже найти, потому что постоянно что-то появляется, и хочется работать. Пока есть порох в пороховницах, понимаете? И еще долго будет. И все остальное. В общем, надо работать. Хорошо. И к чему я это? Вопрос-то какой? Что происходит сейчас на вашем творческом пути? Да. И сейчас, конечно же, готовимся к новым проектам, к новым съемкам. На самом деле, когда долго не снимаешь что-то, как-то так расслабляет. Отвыкаешь. Да, отвыкаешь. А потом, когда начинаешь снимать, так, и вот здесь хочу, и здесь надо, а вот эта идея, а вот то. Ну и, кстати, конечно же, у нас, это не начало этого года, но чуть-чуть конец прошлого года, мы выпустили альбом. Так. Альбом называется «Я выбираю тебя». Здесь очень много песен, 2 песни на узбекском языке, и новые песни, которые еще, может быть, кто-то не слышал, и песни, которые уже звучали, наверное, лет 5 назад тоже, потому что мы много времени не выпускали альбом, и он такой получился у нас, таким объемным. Хорошо, что вы это сделали, хорошо, что вы выпустили я альбом. тоже так думаю. Ну что, сейчас хотелось бы поговорить с генеральным продюсером нового радио, телерадиоведущий Муборис Усмонов. Муборис, добрый день. Добрый день, Анна. Добро пожаловать, Согдиана, к нам. Очень рады, что сегодня вы с нами. Мы тоже. Всем привет! Да, всем привет! Многие сейчас, возможно, удивились, но Муборис Усмонов – это человек и профессионал своего дела, который умеет удивлять. На самом деле, это правда. Муборис, у меня к вам один единственный вопрос. Давайте. Скажите, почему продюсирование именно нового радио? Я думаю, что это, во-первых, новое.
И во-вторых, это, как вы сказали, это мультиформатный проект, и он отличается тем, что у него, во-первых, кроме визуализации проекта, есть еще мини-концертный зал. Впервые такое, да? Да, это впервые такое, и волна качества звука, технологий, которые мы сейчас используем, это на самом деле отличается от того, что было до нас. Но я думаю, что всем понравится. Главная цель у нас такая. А скажите, не сложно, вот генеральный директор Love Radio, мы помним, как все начиналось, да, и сейчас новое радио продюсировать, то есть есть какое-то разделение или это все для вас одно детище, вы это любите уже? Love Radio, у него определенно свои позиции, свой формат, у нового радио, дорогие друзья, будет определенно другой формат, здесь будет больше таджикских песен и русских, например, англоязычную песню здесь невозможно слушать. Ну вот. что? Такой новый формат. Формат тоже новый для нас. На самом деле прекрасно, когда на медиарынке есть из чего выбрать, и я уверена, что все радиостанции, и Love Radio, и Новое радио будут одинаково слушать. Это здорово. Успехов вам в продюсировании. У вас в любом случае получится. Спасибо. И, кстати, да, кто не знает, Мубариза Усмонова цитаты уже просто разбирают по кусочкам, некоторые их копируют, да, в социальных сетях. И вот фраза «будем работать», я тоже ее скопировала вчера. Так что все, будем работать. Общая народная фраза. Народная. Ну, я думаю, что новое радио это не конец. И дай бог в скором времени, вот, буквально очень скоро, еще будут новые проекты, которые, я думаю, что всем понравятся. Борис, и вы мы загадка. Удивим всех. Хорошо, спасибо огромное. Ну что, Сагдиана, мы снова возвращаемся к вам, к нашей беседе. Вот ваш образ на сцене, такой очень хрупкой, нежной, нуждающейся в заботе женщины. Да? Ну, на самом деле, женщина любая, она нуждается во всех моментах. Скажите, а вот какая вы в жизни? Такая же или все-таки есть перчинка какая-то своя? Я думаю, что перчинка, естественно, есть у каждого. Куда же без нее? Но в общем, я думаю, что, конечно, основная такая моя черта, да, я скорее всего вот больше такая, как видно. Действительно ранимая и нуждающаяся, но в то же время, не знаю, наверное, разное. У каждого человека есть такие грани, которые при каких-то определенных обстоятельствах они по-разному играют, да, и в какой-то момент что-то большее, так скажем, доминирует. И, и вредное тоже иногда бываю, как без этого. Мы знаем, какая Сагдиана в творчестве, а какая Сагдиана в гневе, когда вас разозлить. Ой. Вы можете покричать. Честно сказать, я могу быть строгой. Да, я могу, у меня иногда бывает такое, у меня прям все кипит, но я, конечно же, стараюсь сдерживаться, чтобы никого не обидеть. Для меня важно, чтобы, понимаете, вот я понимаю, что когда такой бывает пик каких-то наших эмоций, а потом мы можем пожалеть, что что-то сказали и, может быть, неудобно. Поэтому, всячески стараюсь, чтобы не обижать людей, которые рядом с нами. Вы еще и мудрые, к тому же. Бывает иногда. Бывает. Поклонники вашего творчества знают, что вы не только певица, вы еще и актриса. Правда? Правда. Я думаю, что каждый певец, человек, который связан с творчеством, со сценой, когда мы выходим на сцену, мы в любом случае актеры тоже. Когда мы поем песню, мы все равно ее как-то проживаем. Не всегда песня нам близка, вот как-то вот наши мысли, и мы их, так скажем, просто изливаем. А бывает такое, что совсем что-то другое нужно действительно сыграть. Фильм Сагдиана. Да. Что это за фильм? Расскажите, когда вы снимались в этом фильме, о чем он? Он не автобиографический, случайно? Да, господи, нет, боже упаси, не надо мне такой биографии. Нет, он очень грустный. Нет, я все-таки на хэппи-энд надеюсь. На самом деле мне предложили сниматься в этом фильме еще в конце 2015 года, по-моему, даже 2005-го, боже, как давно, да? Да. Даже не верится. И потом так случилось, что я уехала на фабрику,
у меня были такие затяжные гастроли, а фильм, ну, как бы мы уже договорились, что я буду в нем играть. И нужно было время на него найти, и, ну, понимаете, это очень сложно, у тебя нету опыта такого. Одно дело, когда ты в клипе снимаешься, а другое дело, когда у тебя там есть какой-то монолог, диалог, и ты должен нести какое-то, ну, не чушь, да, как бы, что-то хорошее, и не переборщить, и не доборщить. Для меня это, конечно, оказалось очень таким большим опытом, потому что, во-первых, за 2 недели нужно было это все снять, по крайней мере, с моим участием за 2 недели. Вот, и при том, что нет опыта такого, раз зашел в кадр, раз вышел. Я помню, были такие моменты, когда ты думаешь, хорошо получилось, вот вроде даже убедительно, вот нравится себе. Ну, мне нравится, что, как бы, ну, мы же тоже чувствуем, получилось, не получилось, да? Конечно. И тут, так, свет не тот, еще раз выставляем, еще раз. Ты понимаешь, что надо еще раз, а как? Так уже не сделаешь, так уже не сыграешь. Думаешь, так, ну нужно что-то делать, нужно еще раз как-то попытаться. То есть вот было, конечно, сложно, морально сложно, текст сложно запомнить. Но да, действительно, ну, это единственный пока вот такой фильм, где я сыграла главную роль. Для меня очень важно, что я там пела песни. Я там исполнила 2 песни. Первая песня... «Ветер догнать». Да, «Ветер догнать». И это не сон. И эти обе песни есть на узбекском языке. Ну и фильм тоже на узбекском и на русском языке. Вот, и, конечно, я рада, что есть такой прекрасный опыт, такой фильм в моей жизни. Будет ли еще, не знаю, покажет Советуете время. посмотреть? Но почему бы нет, да. Все, смотрим. Сегодня вечером смотрим фильм, друзья, с Согдианом. Ну а сейчас хочется переключиться на 3-го нашего гостя. Основатель премии Тамошоу Music Awards, продюсер Бехруз Диваров. Бехруз, как ваше настроение? Настроение прям удивительное. Удивились, да? Зашли в эфирную студию, просто здесь роскошно. А я уже видел, я удивился. Ну все, могли бы удивить. Хорошо. Бехруз, скажите, пожалуйста, сегодня вот в Кохи Суруш в 16:00 состоится 4-я премия музыкальная. Чего ожидать, чем удивите? 15 эксклюзивных номеров. Так. А вы сами будете увидеть. Безусловно, безусловно. Просто хочу уже заранее что-то узнать, да? А заранее невозможно. Невозможно, хорошо. Но очень много фишек в этом году. Так, и приезд Согдиана не случайен? Конечно. Так, сегодня он будет выступать. Специальный гость нашей премии будет Согдиана. Ну что, великолепно, спасибо огромное. Кстати, пару слов слушателям, тем людям, которые прямо сейчас настроились на волну 95,5 FM. Делайте правильный выбор, переезжайте на новое радио. Ну что, да будет так, переедем, обязательно переедем. Ну что, Согдиан, Да. такой вопрос относительно того, что очень много работаете, да? Скажите, как отдыхаете? Как можно, есть какие-то способы релаксации, возможно, у вас? Вот если посоветуете, будет хорошо. Так. Ой, на самом деле... Сон просто. Единственный совет — сон. Это банально. Нет, ну это да, ну это естественно, но без него действительно не работать не получится, не отдыхать. Скажите, наверняка вот есть свои секреты тогда, да, которые придутся вот как нельзя, кстати, слушательницам, как выглядеть очаровательно, даже если ты вдруг спал сегодня буквально 2 часа. Я думаю, что это самое главное, это настрой. Настроиться на то, что сегодня новый день, сегодня будут какие-то новые интересные события, и они происходят. И радоваться этому, радоваться, что сегодня будет что-то прекрасное, настроиться на хорошее и понять, что в перспективе все равно отдохнем, если даже не выспались. Главное — хорошее настроение, это правда. Как мы себя настраиваем, так, собственно, и наш день и проходит. Если еще есть возможность куда-нибудь на массажик сходить, но это, мне кажется, это уже после. Там уже совсем можно расслабиться. Да, есть такое, на самом деле, это очень полезно. Конечно очень же, полезно. мне кажется, что
при всех наших занятостях, при том, что мы все, ну, я имею в виду женщины, мы все хозяйки и мамы, и семья, ну, не забывать, конечно же, уделять просто время, хоть там несколько минут драгоценных для себя. И на самом деле, вот правда, мне кажется, что нам надо себя, ну, хвалить, что ли. Ну, Хвалить, просто, поощрять и чуточку больше любить, чем есть на самом деле. Кто, если не я всегда так говорю, кто, если не я, действительно. Надо. Сагдиана, на Востоке принято, что мужчина добытчик, женщина хранительница очага, да, но вот в 21 веке все многое, на самом деле, поменялось, да, к сожалению, может быть, к счастью. Вот женщина стремится к власти, к образованию. Скажите, как вы относитесь вот к этой волне феминизма в современном обществе? Я, если честно, за то, чтобы каждому было просто комфортно. Если действительно у человека, понимаете, мне кажется, независимо от пола, есть там талант в политике, каких-то таких, ну, ранее несвойственным женщинам профессиям, то почему бы нет? Ну, конечно же, кого-то там заставлять куда-то идти, куда не хочется. Если хочется быть и реализовывать себя, ну, только дома и быть хранительницей очага, то это прекрасно. Вот главное, чтобы человеку было хорошо. Вот мне всегда хотелось вот с детства, чтобы у меня была вот такая вот полная чаша, и доказать, вот прям мне все говорили, это невозможно, чтобы вот была вот и семья, и при этом, чтобы вот у женщины была вот такая вот работа еще публичная, вот вообще невозможно. И мне вот всегда хотелось доказать, что нет, я верю, что это действительно возможно. Главное понимание со стороны всех. Вот, да, и такой баланс, да, чтобы было и там, то есть и мужчина не чувствовал себя ниже вас рангом, соответственно. 50-50. Ну да, я думаю, что должен быть самодостаточный человек, да, как? Да, самодостаточный, однозначно. Человек, да. Знаете, вот у каждого человека есть любимые места, да? Куда приходит он, на миг уединиться. Скажите, есть ли у вас такое место, такой город? Ну, я, конечно же, безумно люблю Ташкент. Я там выросла, я там родилась и большую часть жизни там прожила. Естественно, когда я приезжаю туда, для меня это, ну, такое особое место. Можно сказать, в каждом каком-то углу я что-то вспоминаю, что-то, какие-то ассоциации. Ну, естественно, становится очень тепло. Я могу сказать, что мне там хорошо. Да. А Европа? Я так мало была в Европе, честно сказать. Да. Да, еще все впереди. Скромничайте. Нет, правда. Я вот была в начале того года в Италии. Ну, мне очень понравилось. Наверное, невозможно, чтобы не понравилось. Мне очень понравилось. И мне понравилась Венеция. Можно сказать, влюблена в этот город. Романтик. Да. Романтик, конечно. Всем романтикам нравится Венеция и Париж. Да, в Париже еще не была. Да? Да. Обязательно побывайте там, да, обязательно. Буду. Хорошо, вот относительно Таджикистана. Да. Любимое место есть? Ну, хотя бы место, которое очень нравится, которое вам запомнилось. Ну, я могу сказать, что концертный зал и зритель, вот это, наверное, самые такие главные места, которые оставили неизгладимое впечатление и воспоминания, конечно же, в моей жизни. Мы ездили в горы, действительно очень красиво, и сейчас вот из окна отеля потрясающий вид и тепло, вот как я люблю, не слишком жарко и не холодно, можно в туфельках ходить. Вам повезло в такой сезон приехать. Да, потрясающий, конечно, и воздух. Да, Бехрус, летом вот ужасно жарко. Там очень жарко. Конечно, очень конечно. жарко. Знаю. И действительно, ну, я могу сказать, что
по своему вот какому-то аромату, по каким-то вот таким ассоциативным, по гостеприимству, по вкусной еде. Мне это, конечно же, все очень близко. Я очень сразу так трогательно и нежно вспоминаю свою родину. И, конечно, могу сказать, что очень трепетно и с большой любовью и нежностью отношусь к Таджикистану. Кстати, а планируете побывать в Ташкенте после концерта сегодня? В эту поездку? Но навряд ли, если честно, у нас там есть уже запланированные дела, да, но туда нужно приехать прямо так вот, ну, специально, не проездом. Проездом обидно, правда. Обидно, досадно, но ладно. Да, обычно принято считать, что у каждой звезды или просто успешного человека есть свой секрет вот этого самого успеха, да? Есть ли он у вас? Я думаю, что он есть, но он такой сложно уловимый. Иногда ты понимаешь, что ты вот его прочувствовал, а иногда думаешь, а как повторить вот то ощущение, тот внутренний настрой. И ты понимаешь, что, конечно, это действительно большая работа, большая внутренняя даже, можно сказать, работа, потому что успех очень капризен, он очень от многого зависит, и я могу сказать, что вот до того момента, когда он еще не пришел, такой вот прям большой успех, у меня, наверное, года за 2 начали происходить внутренние такие вот изменения, и опять-таки настрой. Внутри вот что-то такое было, что говорила и знала, что будет что-то потрясающее. Что, вот ты не знаешь что, ты не знаешь, как ты это сделаешь, но ты знаешь, что будет, вау, какое-то большое, невероятное событие, которое повернет все. Ну, будет обязательно, Настрой, обязательно случится, и Согдиана нас теперь будет радовать, да, радовать своими хитами. Обязательно настраивайтесь на волну 95,5 FM, потому что здесь хиты Согдианы звучать будут обязательно. Ура! Как мы этому рады, спасибо. На самом деле, мы тоже очень рады. На самом деле, многие, возможно, сейчас и не понимают, что происходит, потому что мы очень готовились к сегодняшнему дню. С одной стороны, не сумбурно даже. Вот ощущение, я вам за эфиром сказала, да, будто бы мы с вами давно уже знакомы, просто сидим, общаемся, как ни в чем не бывало. Я, возможно, через несколько дней приду в себя и пойму, что случилось. Но на самом деле, друзья, напоминаю, что случилось сегодня действительно потрясающее событие. Открытие нового радио 95,5 FM. И открытие это совершила своими потрясающими руками Согдиана, наша любимая певица. На самом деле, это без капли лести, вы любимая певица. Вас очень часто заказывают на радио. Спасибо вам огромное. Мы знаем, что у вас очень мало времени. У вас сегодня выступление, сегодня вас ждет потрясающая публика. Мы с вами обязательно там тоже встретимся. Спасибо. Да, спасибо огромное вам, Бихрус. Еще раз напоминаем, что у нас в гостях был генеральный продюсер нового радио Борис Усмонов, основатель Тамо Шоу Music Awards, продюсер Бихрус Диваров и великолепная, потрясающая звезда узбекской и российской эстрады Согдиана. Ну что, спасибо, друзья. Слушайте, и, конечно, пару слов пожеланий слушателям нового радио. Дорогие слушатели нового радио, слушайте новое радио. Здесь так хорошо, здесь так весело, здесь так спокойно, и действительно настроение поднимается, когда слушаешь эти прекрасные эфиры, к которым люди так готовятся с таким трепетом, с такой самоотдачей. Я уверена, что здесь будут проходить потрясающие концерты, которые вы будете ждать и будете в полном восторге. Можно как смотреть, так и слушать. Так что настраивайтесь. Я вам желаю прекрасного настроения, хорошей музыки и нового такого витка в жизни вместе с новым радио. Ну и, конечно, от себя тоже хочется сказать огромное спасибо новому радио за возможность открыть прямой эфир вещания нового радио 95,5 FM. Меня зовут Анна Виктория Косицына, мы с вами знакомы. Сегодня было что-то удивительное, потому что все было сегодня просто по-новому. Ну что, новое радио с запуском. Всех еще раз поздравляем. Коллектив нового радио слушает сейчас нас за пределами эфирной студии. Вот. Еще раз давайте друг другу поаплодируем и пожелаем всем слушателям
всем замечательного настроения на 95,5 FM. Yeah.